Утро третьего дня. Встали все по будильнику. Все, складываем лагерь. Сворачиваем палатки, барахло. Грузим в лодки и поехали за большой рыбкой. Ниже по течению. Сегодня мы конкретно нацелены на тайменя. Значит, у нас основная цель нашего путешествия сюда была северная рыба, коим является таймень, ленок и хариус. Но хариус есть и в Башкирии. И теперь в моменте переброса лагеря мы, значит, одна группа захотела заехать на озеро, а другая группа, то есть мы с Андреем Николаевичем, хотим все-таки не сходить с нашей основной глобальной цели взять северную рыбу, правильно? Да. Мало того, оказывается, на второй день